Я увидел во сне можжевеловый куст. Я услышал вдали металлический хруст. Аметистовых ягод услышал я звон. И во сне в тишине мне понравился он. Я почуял сквозь сон легкий запах смолы. Отогнув невысокие эти стволы, я заметил во мраке древесных ветвей чуть живое подобие улыбки твоей. Можжевеловый куст, можжевеловый куст, остывающий лепет изменчивых уст, легкий лепет, едва отдающий смолой, проколовший меня смертоносной иглой. В золотых небесах за окошком моим облака проплывают одно за другим, облетевший мой садик безжизненный пуст. Да простит тебя Бог, можжевеловый куст.